Всем добрый день! Сейчас я буду кормить морских свинок и хотела вам показать сразу, что я им вчера купила. Я приобретаю вот такой корм любимчик. В этот раз я взяла два корма сразу морским свинкам. Этот я уже открыла. И две пачки сразу купила нашим хомякам. Обычно я пересыпаю корм сразу вот в такую банку. Купила две такие упаковки сена с ромашкой. И опять купила вот такой наполнитель. Мой закончился. Такого наполнителя, как я уже говорила, хватает очень надолго. Он легко впитывает всю влагу. А свинки очень много писают, потому что очень много пьют. Отлично вообще помогает в содержании свинок. Не пахнут свинки. До недели спокойно на этом наполнителе они могут находиться. Мне многие писали, что это очень вредно свинкам. Наполнитель этот древесный, он легко рассыпается. С чего-то люди взяли, что они травмируют лапки. Никакие лапки они не травмируют, наоборот, им больше нравится. Я как-то насыпала половину клетки опилок и на вторую половину вот этот наполнитель, посмотреть, где лучше будут свинки себя чувствовать. Но почему-то свинки находились на стороне, где был этот наполнитель. Я не знаю, почему такой негативный отзыв о этом наполнителе. Вы сами знаете, что если бы даже он был вредный, кошки же загребают, да, свои дела лапкой. Никогда бы кошка не начала загребать, вообще ходить в такой лоток, где наполнитель, который ее не устраивает. Поэтому, ребята, если начну что-то писать, вы сами проверьте, посмотрите, как свинки будут себя чувствовать, поэкспериментируйте, ну а потом пишите свои советы. Сейчас мы покормим свинок. Прежде я пересыплю сразу корм. Ребята уже заждались, да, ребята? Свинки. Так ромашкой пахнет вкусно. Пончик, ты боишься сена? На, ешь. Иди. Ну что, ребята, оставлю вам так морских свинок. Понаблюдайте, как забавно они едят. Послушайте этот звук. Кстати, ребята, я заказала им большой вольер. На днях он должен уже приехать. Привезет его курьер. Я обязательно сделаю для вас распаковку. Мы выпустим свинок в этот вольер. И я расскажу, в принципе, дальнейшие мои планы на вольер, который приедет. Ну все, выпустили погулять свинок. Пускай здесь побегают. Свинка. А тебе нравится, когда за ушком тебе чешут, да?